рюкзак, который мы получили полку миротворец в главном управлении Киевской области. Рюкзак сам по себе очень удобный. То есть присутствуют дополнительные разгрузочные элементы для того, чтобы можно было туда сложить дополнительные личные вещи. Рюкзак сам по себе многофункциональный, как внутри. Вот. Можно положить туда необходимые вещи. То есть также он здесь применяется дополнительный к нему карман. Маскировочный элемент. Когда зимой или когда летний сезон от дождя. Вот мокрой погоды, влажной, чтобы он не промокал. Сам по себе, в принципе, он и так не промокает, но дополнительно маскировочная маскировочный элемент здесь присутствует еще карман так как для скрытых личных вещей вот вот он таким образом делается отделение больше да вот. Также здесь вот эти, они съемные. Он там по себе снимается. Может использоваться так же, как необходимый предмет чтобы не носить с собой полностью рюкзак. А также цепляется на... Можно прицепить на разгрузку и быть в облегченном варианте. Ничего сложного. И можно применять и для россыпи патронов. Вот это отделение Рюкзак остается. Вот в нем присутствует каркас плотный, вот. Мягкий по разгрузочный пояс. То есть на него также можно пристегнуть магазин для рожка, аптечка, чтобы было удобно. Та же кабура, если присутствует и пользуются бойцы. Вот. То есть прочный удобный нормальный мы его применяем так как на блокпостах и на выходах когда выходим на какие-то определенные задачи вот в таком вот. Вот. Я, не, я не затягиваю, я не затягиваю сильно, чтобы не перетянуть что аксель. поэтому я завязал не сильно, но плотно. И затянул. Вот да. таким макаром. Идея, вот. Ну, дальше, там, вот, Он, Очень удобно. Это тоже регулируется, затягивается и по размеру. И мы применяем его как разгрузочный вот. пояс. Вот здесь... надо, нам обязательно сказать, что там... При очередной ротации в зону АТО мы получили рюкзаки, которые удобные, многофункциональны, так как для личных вещей, так как и для боевых задач, выполняющих в зоне АТО. Получали мы их в главном управлении. Все бойцы довольны, никаких замечаний нет. Я думаю, что в дальнейшем они нас не подведут.